красиво смотрится, да, Андрюша? Что может быть лучше? Сидеть у камина и Подогревать держать виски. пока бутылочку Джек Ты Дэниелс. греешь? Она не открыта просто. Но зато выигрыш мой. Да, Мой Андрюшка выигрыш. выиграл у тещи. Класс. Не будем рассказывать, при каких обстоятельствах. Ну, правда, должен был выигрыш быть литр, ну не 700. Все-таки где-то 300, Грамм потерян. где-то 300 грамм потерь. Что-то подозрительное, Ну понимаешь? ладно, я Подозрительно. довезу 0,3. Да уже 0,3 33. он. Ну ты ж уже своим зельем. Кстати, классная Да? штука. Скажи. Бомба Ну, вообще. видишь. Вот на основе колы и шоколада Да? такой шлейф чувствуется классный. Мгм. Шлейф шоколада. Ну, видишь. Это Вот. на шоколадном сиропе, кстати, было сделано, да. Вот. Больше 40 градусов, но чувствуется как 30. Угу. Класс. Вот, так что. Ставьте лайки, подписывайтесь, ставьте Знаете, камины. какая печка. Вот взять, молодец у меня. Вот так вот можно. Раз. Оп. Видите как? Угу. И Это пламя, супер. пламя Как меньше. от нее, сколько от нее тепла. Это вообще. На правах рекламы. Да. Духовочка. Все Класс. можно. Не, печка супер. Жарили здесь домашние колбаски даже. Угу. Вот, так что. Вот видишь, Да. пламя уже Да. тише становится. То есть можно регулировать. Да, класс. Андрюша, что ты будешь со стенкой тут делать? Ты даже Здесь. часы уже повесил, да? Часы повесил. Но стенку я что не сделал, потому что я мерил температуру нагрева стены. Ага. Вот здесь вот, ну, чтобы подобрать правильный материал. какой нужен. Ну ты будешь плиточка или будет какой-то еще облицовочный материал другой? Ну, какой-то теплостойкий клей нужно покупать, потому что стена до 70 градусов нагревается. Ну да. Ничего Вот, там себе. 35. Вверху, да? Сейчас мы проверим. Ну, сейчас вот 40, 39,5. Но это учитывая то, что, грубо говоря, Угу. печка 200 градусов. Здесь я нагревал до 500 градусов нагревал. Ничего себе, ты шо? Да, да. Кошмар. 500 И при градусов. этом, ну, я бы не сказал, что я кочегарил. Мгм. То есть 500. Вот сейчас, когда 200 градусов стенка камина, Мгм. нагревается стена 50. Сейчас нагрелась. Мгм. А если прогреть еще сильнее, что там 380, Слушай, ну от нее 400. такой жар, тут прям сидишь, от нее вообще очень хорошо. Шикарная печка, да. Вот классно, да, потому что электроотопление хорошая альтернатива. Вдруг Да. раз Так смотри, выключили всего отопление. три штучки я Свет уже добавил, ну, и да, уже жар пошел так конкретно. класс. Сколько уже там? 230. Угу. Супер. Ну, Вот это самая слабая температура, 230 стенки. Вообще, я же а говорю, вот эти там 400. вентиляторы, они работают от просто как сами по себе от тепла. Ну ничего ж там батареечек, такого ничего нет. Электро. Как это электро? Ну без электричества. Да, ну там вот тепла какая-то плата А, стоит, и она мгм. от нагрева вырабатывает, я так понимаю, И они гоняют воздух, да? электроэнергию, и электромоторчик Мгм. крутится. Да, класс. Слушай, ну красиво будет, конечно, когда Так ремонтик классно будет. доделается, тут вообще будет супер. Вот, а внутри уже 250 в духовке, Мгм. 246. Класс. Дровишки сушатся. Да. А можно еще вот так раз тягу открыл, О, ты ж, Тяга и нас пойдет. вытянет сейчас туда. а если сейчас еще подкинуть туда дровишек, я же говорю, что можно там до 500 градусов нагреть, разогреть. Класс. В общем, не пропадем. А если еще Джек Дэниелс туда О, ты что, Андрюха, подлить? это дорогое топливо. Да, конечно, дорогой. Это в крайнем случае. Если не будет ни дров, Раз. ни угля, тогда уже, конечно, в ход все пойдет. Это картинку 2. О, затрещали, чувствуешь? Класс, да. Андрюха, мы взлетим сейчас. Куда? Туда. Да все проверено. Все космические технологии соблюдены. Ящик, проходной узел, ППУ считается. Ничего себе. Там керамическая вата, суперизол. Да ты шо?
Да. Керамическая вата выдерживает 1200 градусов. Ого, ничего себе. Тебе надо Еще и печками супер- заниматься, устанавливать печи такие. Ну, это чисто творчество так, чисто для души. Непонятно. Хорошее творчество. Да, теща Изучил теперь будет все кости процессы. греть, приезжать. Так Слушай, туда, ну если жарко становишься, вообще. там аж спину Сауна, прогревать можно, да? Да. Сауна. Андрюша, ты молодец. Такая тяга, видишь, Да, пошла? супер, да. А вот сейчас смотри. Раз. Сколько мы прошло уже этот, вот, ну, какие-то секунды? Угу. Уже 310 градусов. Ой, какие страшные температуры. 330, прикинь уже. Кошмар. 335. О, слушай, ты как будто мы 340. в этом, знаешь, высоту набираем, Да, как в да. самолете. 340, вот, представь, 340 уже. Ничего себе. 350. 2 уже. Ужас. 355. Ну, Представь. Андрюха, кошмар. Классная штука. Аж страшно. Чтоб этот, на видео заснять, смотри, я тебе сейчас. Да я поняла. Вот. Посмотри, 365,7 Ого, ничего себе. температура. Тут было 200, 320, Угу. 325. Ой, как красиво, когда огонь. Да, Огни вообще горят, шикарно. да? Смотрел бы, смотрел бы, Шикарно. не устаешь. И потом раз, вот так. И все, да, немножко тише уже. Вот, и можно ж тут уже регулировать тягу. Угу. Оп, перекрыть, оно постепенно будет. Но при перекрытии засоряется стекло, поэтому Так, в можно общем, мы немножко- прорекламировали печи, а также мастера по установке. Обращайтесь. вентиляторы. Все. Мастер делает, видите, все по уму, все Всё знает делает. как. Дровишки сохнут. Угу. Чем суше дрова, Тем лучше горят. лучше горят и лучше теплопередача, В энергия. общем, всем хорошего, теплого Вечером. вечера.